Всем привет, и мы сейчас находимся в моем бункере. Я даже не могу поднять корзину. Все вроде. Как мне поднять монитор? О, карты появились. Да. Мне кажется... утечка, блин. Все написали. Надо пойти. Где радиационный костюм одет. Надо яблочко стак взять. Нет. Вторую продолжается.
Сейчас счетчик радиации возьму. Ладно, ну, короче, будет жужжать. Блин. Блин, мой пол. Блин, у меня дома радиация. Мой бункер выдержал. Ладно, я починил. Ладно, и сама радиация пройдет. Там есть специальная решетка, которая очищает воздух от микроорганизмов. Ну, в общем, от всякой фигни. Здесь это. О, там еще жесть. Да, ну там просто ладно. Тут вот блок горел. Какой-то мутант без рук. Что это за мутант? Руку не должен. Эй. Нет, все-таки не. Тут был взрыв. Скелеты. Людей. Тут нет радиации. Значит, есть. Но надо было так заранее. Кажется, у меня там пещерка была. Не понятно. Это, оказывается, человек. На.
хотя бы не остановить. Ой, мне срочно надо. Все, больше не надо. Вау. Я понял. В общем, друзья, вот такое короткое видео с бункером получилось. Всем пока, подписывайтесь, ставьте лайки.